Вітаю вас, шановні телеглядачі в ефірі програма Вечірні зустрічі і в студії Анжеліка Нестерчук. Кожна жінка має бути вродливою, це її призначення. І якщо хочете обов'язок, Шанель, ця справжня жінка, у свій час сказала: коли жінка у 30 років не красуня, то вона просто ледащо. Перебільшення можливо, але без сумніву є те, що краса жінки в її маленьких та тендітних руках неповторними стають тільки ті, які самі себе вважають красивими і. Привабливими. Вони утворюють навколо себе потужну ауру, яка впливає на оточуючих в радіусі півтора метри. І навпаки, ті жінки, які не вірять у себе, у свою привабливість, вважають себе поганулями, втрачають природний захист. До них прилипають різні неприємності, хвороби та негаразди. Тому пам'ятайте, до вас будуть ставитися так, як ви ставитеся до себе самі. У світі є безліч різноманітних засобів, як зберегти. Красу і молодість. Косметологи вигадують все нові і нові методи для цього. Втім. створити косметичний засіб одна справа. Головне донести його до споживача, навчити користуватися ним, розповісти про переваги цього засобу над іншими. І тому сьогодні у нас в студії лікар-естетист інституту Гіалуаль Леся Линник. І говорити ми будемо про такий метод омолоджування, як редермалізація. Добрий вечір, пані Леся. Добрий вечір. Отже, редермалізація, що це за метод. Само слово редермализация говорит за себя. Ре – это восстановление, а дерма – это кожа. То есть это восстановление кожи. Это новый метод, который используется уже больше трех лет. И он относится к одним из основных методов инъекционной косметологии. Вот у чему полягает уникальность гиалуали? Уникальность геалуаля в следующем. Дело в том, что раньше использовались только препараты гиалуроновой кислоты. А в гиалуале есть сочетание гиалуроновой кислоты и янтарной кислоты. Вся суть именно в янтарной кислоте. Это уникальный препарат, потому что янтарная кислота относится к естественным метаболитам каждого человека, соответственно, клеток кожи. Гиалуроновая кислота, она только увлажняет. А янтарная кислота, она восстанавливает клетки кожи и способствует выработке коллагена. И что происходит с клетинами мышки, рыбить час и после редермализации? Дело в том, что метод используется не только на клетках и коже лица, но и на других участках тела. Что происходит с клеточками? Они восстанавливаются за счет того, что воздействие идет на глубокие слои кожи, на дерму. И поэтому именно в дерме вырабатывается коллаген, что является каркасом нашей кожи. Поэтому лицо выглядит хорошо, и остальные участки тоже тела. На сам с частыми Можно делать редермализацию кожи лица, шеи, декольте, да. рук, ног, передней брюшной стенки, абсолютно всех частей да. тела, восстанавливать всю кожу. Как саме эта процедура? От, давайте поговорим про ее технологии. Что саме происходит? Я хочу для начала показать, в чем этот препарат, он уже готовый, он находится в шприце. Сюда прилагаются совершенно небольшие иголочки для того, чтобы пациенты не боялись и процедура была безболезненная. И происходит это в клинике путем мелких инъекций. Инъекции проводятся специальным методом по специальным векторам натяжения кожи для того, чтобы получить эффект. Процедура практически безболезненна, хотя женщина и может потерпеть небольшую боль, но мы прилагаем все условия для того, чтобы это было безболезненно. То есть есть специальное средство, например, крема, который наносится перед процедурой с экспозицией 10-15 минут, и потом процедура проходит совсем безболезненно. Поняла. И с какого века можно работать эту процедуру? Желательно это делать, когда уже начинаются первые признаки увядания кожи. Ну, в общем-то, с 28 лет. Ну, может быть, у каждой женщины были? Да, у каждой женщины да. бывают еще индивидуальные проблемы, существует еще проблемное заболевание кожи, поэтому здесь нужно с врачом-косметологом консультироваться и решать проблемы совместно. А какие противопоказания? Если мы уже заговорили? Про противопоказания проблемы. есть, конечно. Противопоказания – это острые проблемы. Это, например, какие-то заболевания вирусного характера, например, герпес в активной форме. Угу. Ну, естественно, беременность и лактация – это лучше в этот период не делать. Сахарный диабет является тоже противопоказанием. Ну, достаточно всего. Если говорить про поры руку, когда краще? Дело в том, что а как раз, написано. как раз пора не играет никакого значения. Женщина может это делать в любой период своей жизни, в любой период года, когда ей удобно и когда она посчитает, что она должна взяться за свою кожу и улучшиться внешний вид. Знаєте, у нас є один відеоматеріал, де наш лікар-дерматолог е, займається цією справою майже три роки. От що вона думає саме з цього приводу? Давайте переглянемо. Работаю я з ним уже три роки. Якщо говорити о пациентах, о отзывах пацієнтів в этом препараті, то вже после першої процедури видны перші ефекти. Ну, Что можна віднести к таким первым эффектам? Лучший ми цвет лица, лучший тонус. уставшее лицо превращается в отдохнувшее лицо, уменьшаются пигментные пятна, улучшаются контуры, очитание овала становится гораздо лучше. Но вот эти эффекты накапливаются и улучшаются с каждой процедурой. Количество процедур, интервалы между процедурами, все это зависит от многих факторов: от возраста пациента, от того, какую проблему мы решаем, либо это профилактика, либо это мы стараемся отодвинуть старость или мы уже боремся с первыми признаками старения. Или мы уже лечим возрастную кожу. Поэтому в каждом конкретном случае решается это индивидуально. Перед тем, как пациент начинает процедуру, необходима предварительная консультация с доктором. На предварительной консультации мы определяем количество процедур, интервалы между процедурами. Определяем, что мы хотим добиться от этой процедуры. Очень удобная линейка концентраций в препарате Гелуаль. Доктор подбирает концентрацию для каждого пациента также индивидуально. У меня обслуживается достаточно большое количество женщин, которые систематически делают эту процедуру. Понятно, что если человек не видит эффектов, он не придет на повторный курс, он не придет через год, через два года. Поэтому результат есть. И есть достаточное количество пациентов, которые более серьезные процедуры. Это процедуры с бутало-токсином, процедуры со стабилизированной гиалуроновой кислотой, то есть это постоянные филеры, это препараты, которые вводятся для восстановления объемов, утерянных объемов. То вот есть определенное количество пациентов, которые этими процедурами не пользуются в силу того, что систематически получают процедуру редермализации. И необходимо помнить и понимать, что эту процедуру должен выполнять только врач. Врач специально подготовленный. То есть это должен быть врач дерматолог. Почему это должно быть именно так? Только специалист понимает точку приложения этого препарата в отношении кожи, и только специалист понимает, в какой слой кожи вводить этот препарат для того, чтобы достичь хороших эффектов. Кроме того, специалист, оценивая изначальные параметры кожи, кожа сухая, жирная, комбинированная, мелко морщинистый тип старения, крупно морщинистый, может оценить нужное количество Процедур, режим прийняття цих процедур для того, щоб із біжати можливих побічних ефектів. Отже, ми тільки що почули, як наш лікар-дерматолог сказав про те, що цю процедуру повинні робити косметологи, які мають медичну освіту. На жаль, сьогодні дуже багато косметологів працюють, працюють і не мають медичної освіти. От як ви до цього ставитися? Конечно, с любым препаратом нужно работать, зная, что ты колешь, куда ты колешь и какой будет эффект. И нести за это ответственность. Поэтому, конечно, нужно работать только людям, которые имеют медицинское образование. Потому что только они могут знать, как получить от данного использования любого препарата эффект. Давайте поговоримо тепер уже про ефект, так от що е такі е відбувається зі шкірою, там обличчя шії, інших частин тіла, от після такої процедури. І до речі, скільки потрібно робити таких процедур на курс? В каждой возрастной группе соответствует количество процедур. Если женщина молода, ей достаточно сделать две процедуры, и она сразу почувствует, что кожа стала более увлажненной, и кожа засияла, эффект? кожа засияла. Если женщина уже за 35, значит, там несколько больше процедур нужно делать, 3, 4, иногда 5. Но после первой, второй процедуры уже заметен эффект. Кожа приобретает совершенно другой цвет, она становится сияющей, она становится увлажненной. И должна сказать вам, что ни один крем такого эффекта никогда не даст потому что любой крем проникает в кожу только на 3-5 процентов и более нет потому наш инъекционный метод или это восстановление кожи восстановление ее основного слоя дермы Ну, может еще э, до э, курсу цепу вынен вызначенный ликер так да в шкиры. как сказала вот доктор-косметолог, обязательно нужно пройти консультацию. И только правильно определив показания, можно добиться нужного результата. Вы лекарь практик. Вот скажите, будь ласка, метод редермализации, этим методом пользуются человеки так уж. Сначала, конечно, массово это были женщины. Но сейчас такое время, такой мир, когда мужчины тоже хотят приближаться к этому моменту. Поэтому мужчины тоже появляются, достаточно их много, они за собой ухаживают, они хорошо хотят вести свои дела, они не хотят не отставать от своих женщин. Поэтому все это делается, конечно, и мужчинами тоже. Редермализация на украинском рынке существует уже майже три роки, Так, вот у нас есть еще один видеоматериал про завод вырубный. який саме займається методом? Давайте переглянемо. Корпорація юрія фарм лідер із виробництва інфузійних та ін'єкційних препаратів в Україні. Корпорація із гордістю може сказати про те, що не кожен фармацевтичний завод Європи може відзначитись такою сучасною оснащеністю та організацією праці. Корпорація Юрія Фарм працює за міжнародними стандартами якості GMP та ISO, що підкреслює визнаний статус лідера ринку інфузійних та ін'єкційних препаратів в Україні. Потужне виробництво, найсучасніше обладнання, кваліфікація та постійне вдосконалення персоналу, спеціалізована науково-дослідницька дія. Альністю кожній галузі впровадження інноваційних продуктів і технологій. Це це є важливими показниками якості та професіоналізму світового рівня. Виробнича база корпорації складається із кращих автоматизованих ліній провідних виробників обладнання Швейцарії, США та Німеччини. Акредитовані лабораторії Юрія Фарм оснащені найсучаснішими аналітичними приладами і устаткуванням, що дозволяє провадити як рутинні, так і складні лабораторні дослідження за вимогами європейської. Та американської фармакопеї основними постачальниками сировини є визнані компанії Європи, США та Японії. Упродовж 12 років існування корпорацією Юрія Фарм було вироблено більше ніж 250 мільйонів одиниць продукції, і жоден флакон чи шприц не був визнаний неякісним. Препарати нового покоління Гіалуаль виготовляються за міжнародними стандартами якості на найкращому німецькому обладнанні останнього покоління Гронінгер, що є світовим лідером ринку шприцевого обладнання. Гіалуаль це унікальна запатентована формула поєднання високоочищених гіалуронової кислоти та субцинату, завдяки якій реалізується дія на всі патогенетичні механізми старіння шкіри. Препарати гіалуаль це доведена до клінічними та клінічними дослідженнями безпечність та ефективність, висока біосумісність та гіпоалергенність, Гіалуаль – це якісні та зареєстровані препарати. Препарати Гіалуаль якісні та працюють. Отже, давайте про це поговоримо саме про завод-виробник і про те, що три роки ми сьогодні маємо цей метод на Україні. Ну, как вы видели из фильма что это очень серьезная корпорация это лидер производства инфузионных растворов это очень важно нужно знать тем кто пользуется препаратом для врачей и также для тех на ком используется этот препарат для омоложения кожи потому что самое важное характеристики любого препарата инъекционное – это безопасность что было здесь показано и эффективность Безопасность обусловлена самим производством и сырьём, из которого производится этот препарат. А эффективность, она в лабораториях все это изучалось самим препаратом и проводились доклинические, клинические исследования. Это очень важно. У нас ещё один видоматериал от что говорить про вітчизняний препарат, наші лікарі-косметологи, які вже займаються цим от, майже три роки. Давайте його переглянемо. Ми працюємо вже майже три роки. Я тільки він з'явився на ринку, Нам його запропонували, ми почали його використовувати. Звичайно, була така пересторога до препарату це таки препарат вітчизняного виробництва, як він себе поведе. Ми звикли, що препарати імпортні краще. Насправді, препарат дуже добре себе повів. Ніяких алергічних реакцій не було, ніяких негативних впливів на шкіру теж ми не помітили. Навпаки, людина, яка хоч раз зробила процедуру. Вона приходить на повторну процедуру, і що саме важливе, що більше всього мені подобається в процедурі, що людина приходить і говорить, ви знаєте, мені стільки зробили компліментів, мені сказали, ви напевно відпочивали, колір шкіри став більш рівний, більш такий здоровий. Тому це завжди для спеціаліста приємно. Чем отличается метод аэродермализации от других методов? Давайте про этом поговорим. Есть много других косметических средств, так и омолоджують женщину. Да, есть инъекционные методики разные. Например, мезотерапия. Но Мезотерапия ⁇ это только-только, совершенно поверхностный слой кожи. используется в основном в молодом возрасте. Следующий ⁇ есть биоревитализация. Неплохой метод. Но используются только препараты чистой гиалуроновой кислоты. То есть, кроме увлажнения, кожа больше ничего не получает. Это выше молодому, видите, мабуть. Нет, это можно ростовый. делать для увлажнения кожи в любом возрасте. Существует контурная пластика. Контурная пластика это тоже препараты гиалуроновой кислоты, но они созданы для увеличения, для создания новых контуров улучшают, для создания объемов. Можно делать губы, объем менять, скулы, наполнять морщины. И более ничего, это не омолаживает кожу, заметим. Ботулинотерапия, ботокс, диспорт – это блокировка мышц. То есть мы блокируем мимические морщины, но не омолаживаем кожу. А редермализация – это именно метод, заметим, очень физиологического восстановления кожи. Этими отличаются. Дело в том, что редермализация может сочетаться с методиками. После контурной пластики и ботулинотерапии может меняться, в худшую сторону, кожа. За счет того, что меняются механизмы, которые происходят внутри. И поэтому редермализация призвана восстанавливать эти измененные функции кожи. Но скажите, пожалуйста, этот метод он может выключить пластичную хирургию? Вот, как Вы гадаете? Он может отодвинуть, во-первых, пластическую хирургию на несколько лет. Это уже хорошо. И потом это не взаимозаменяемые методы. Редермализация помогает в предоперационной подготовке и после операции. Если и врачи-пластические хирурги с удовольствием используют. Передермализация а в своей практике. Конечно, практика, конечно. Передермализация да. это самый чудесный метод восстановления именно кожи. И заметим, вот еще раз, я акцентирую внимание на том, что это совершенно физиологический метод. Существует ведь много агрессивных методик: пилинги, шлифовки лазерная терапия, это все агрессивные методики. Коже они порой не нравятся, но существуют показания, конечно, и к а таким методикам. А что Вот такая методика? Про лазерная? Говорила, так. ну, это ожог, будем говорить. Это термический ожог внутри кожный, который приводит к воспалительной реакции. Вот. Поэтому Существуют показания, конечно, и к таким методам. Но редермализация это очень физиологический метод воздействия на кожу. Это восстановление ее. Это омоложение подобаются. ее. Да, они должны думать о том, что это безопасный совершенно метод. Он не несет за собой никаких проблем, ни осложнений, ни реакций, ничего. И кроме физиотерий. омоложения. Да, кроме и ну и, и может быть питание от ценова политика цього препарату. Ценовая политика выстраивается таким образом. Дело в том, что препараты имеют свою линейку, они разного процентного соотношения. Они есть, выпускаются по 1 мл, по 2 мл. Существуют разные зоны введения. То есть существует объем работы, которая будет проводить дерматолог. Поэтому все это складывается в ценовую политику І на консультації ви об там узнаєте? Ну сервисне все доступно любим слоям населення. Повірте, сходите к своєму доктору, дерматологу, і узнайте. Я дякую вам, пані Лесі, за таку цікаву розмову. і Думаю, що для багатьох з нас сьогоднішня програма стане в нагоді. Пасибі вам велике. Я бажаю вам успіху. Пожалуйста, Шановні спасибо. телеглядачі, У нас в гостях була лікар-естетист інституту гіалуаль Леся Линник. Пані Леся, скільки років ви займаєтеся косметологією? косметологией занимаюсь очень давно. Я уже не одну женщину сделала красивой, довольной жизнью. Поверьте, что это любимая работа, работа, которая приносит удовольствие. И когда ты видишь на улице счастливые, красивые лица, ты думаешь о том, что ты принес пользу. Красота спасет мир.